Владыка, добрый день. Рада видеть вас в нашей студии. С праздником, прежде всего. Добрый день, с праздником. Ну и, пользуясь случаем, по нашей старой традиции, хотелось бы подвести некоторые итоги 2016 года для Пензенской епархии, обсудить планы на 2017. И начать хотелось бы с одной из самых свежих новостей, но в то же время исторического события, с возвращения в семинарию иконы святителя Иннокентия Иркутского, небесного покровителя нашей духовной семинарии. Икона, которая до революции, вероятно, была одной из главных святынь семинарского храма, наконец-то вернулась. Как это стало возможно? По-другому, как назвать это чудом, невозможно. Никто даже и не знал уже, и не помнил об этой святыне. Оказалось, что в 1900 году, в столетний юбилей Пензенской духовной семинарии, преосвященным Гурием, епископом Самарским, для семинарского храма была подарена небольшая икона с изображением святителя Иннокентия, которая была написана на доске гроба самого святителя. Об этом есть историческая надпись, что в благословение семинарскому храму передается эта икона. С закрытием семинарии в 1918 году эта икона была передана протоиерею Иосифу Каменскому. Это один из священнослужителей нашей церкви, который прожил благополучно свою жизнь до конца и скончался мирно. Вот в его семье хранилась эта святыня. Причем самое интересное, что батюшка расположил ее в своей спальне. И это икона, которая видела многие слезы, воздыхания, радости и горести этого священника. А, безусловно, конечно, жизнь священнослужителя в то время была очень сложной. И, как свидетельствует сам священник, который уже скончался, но это свидетельство осталось у родственников, он у этой иконы исцелился от очень тяжелого недуга, заболевания щитовидной железы. И, собственно говоря, вот в этом благочестивом роде эта икона и оставалась. Вплоть до 2016 года, когда уже внуки Иосифа Каменского решили передать ее духовной семинарии. Причем самое интересное, что внучка является преподавателем нашей Регинской школы при семинарии. И когда мы готовили очередной годичный акт и престольный праздник, она вместе с заведующей подошла и рассказала вот эту удивительную историю. Самое интересное, что свидетельство о том, что это именно крышка гроба святителя Иннокентия, свидетельствует надпись, которая сделана сзади на бархатной основе. И сохранность иконы очень великолепная. Безусловно, конечно, для нас, всех пензенцев, это величайшее событие, потому что большинство наших святынь, которые почитали наши предки, оно безвозвратно утеряно. Хотя сейчас у меня все больше и больше появляется надежда, что, может быть, в каких-то семьях еще и хранятся эти святыни. И, может быть, даже люди не знают, что это древняя икона Спасителя или Божьей Матери, особо почитаемая в нашем городе, в нашей губернии. И, может быть, еще будут те случаи, когда, как икона святителя Иннокентия, епископа Иркутского, как Нижнеломовская икона Божьей Матери, вновь вернутся на свое законное место. В наступающем году мы будем праздновать юбилей одной из самых чтимых пензенских святынь, 300-летие со дня спасения Пензы от набега кочевников по покровительству Божьей Матери, по молитвам горожан перед ее Казанской иконой. Расскажите, какие планы, как будем этот юбилей встречать? Я уже обратился в прошлом году к губернатору нашей области, чтобы администрация тоже этому юбилею уделила внимание, потому что это торжество всей нашей Пензенской области. Дело в том, что эта икона особо почитается у православных людей. Сейчас она находится в храме святителя Митрофана Воронежского города Пензы. Мы каждое воскресенье совершаем там особую службу перед ней, качественное пение. Но при всем том, конечно, эта икона – это святыня Спасского кафедрального собора. Да и само чудо избавления от набега кочевников произошло именно на этом месте, где сейчас стоит Спасский собор, потому что это центр города-крепости, куда люди вынесли эту икону, перед которой молились в течение очень долгого времени. Поэтому я думаю, что будет глубоко символичным принести икону вновь на это место, совершить перед ней божественную литургию. А в дальнейшем, я думаю, что если позволят возможности. Почему? Потому что эта икона очень старая. Мы, я думаю, с этой иконой совершим несколько путешествий по нашей области, чтобы многие люди смогли приложиться к этому чудотворному образу. К этому юбилею готовится первое издание
большое именно об этой иконе, потому что у нас были лишь заметки протоиерея Бурлуцкого о чудотворных образах, где сказано всего лишь несколько слов об этом образе, что подарен в основании города Пензы благочестивым царем Алексеем Михайловичем, что произошло вот это вот чудо, и что было повторение этого же чуда в период, когда город был взят Емельяном Пугачевым. Собственно говоря, что эта икона особо почитается в Пензенской земле. Я думаю, что мы сможем за вот этот оставшийся период собрать гораздо больше сведений об иконе и подробнее рассказать о ее истории и уже современной истории в советское время. Почему? Потому что действительно это история вообще православия на нашей земле, потому что как изменялся облик православия на Пензенской земле, туда и переходила эта икона, и она даже была и у обновленцев одно время. Вот это, может быть, история самой иконы станет большим дополнением к истории самой православной Пензы. Ну и, безусловно, конечно, мы проведем ряд различных мероприятий в течение всего года, которые нам будут напоминать о покровительстве Царицы Небесной через ее чтимый образ, который сейчас именуется Пензенский. Владыка, как раз о продолжении строительства Спасского собора, где когда-нибудь, верю, в ближайшем будущем уже займет свое законное место Пензенская Казанская икона, хотелось бы спросить на 2017 какие планы, что должно быть сделано за год? Вы знаете, я даже, переходя плавно к планам, уже могу сказать, что нашлись люди, которые изготавливают для этой иконы новый киот, новую ризу, и поэтому тоже ждут времени ее переселения на законное место в Спасский кафедральный собор. Слава Богу, что за прошедший год мы не остановились в строительстве Спасского собора. Сегодня уже горожане, многие могут видеть внешний облик Спасского собора примерно таким, каким он был до его разрушения. Теперь у нас беленький, светленький и замечательно смотрится со всех сторон, обозреваемых в городе Пензе. В конце года проведено отопление было полностью в собор, и поэтому это дает нам возможность надеяться, что в марте, феврале и апреле месяце мы будем полноценно заниматься внутренней отделкой. Если Богу будет угодно, то за 2017 год мы должны уже в черне полностью отделать все и снаружи, и снутри. И у нас останутся уже некие такие доработки, чтобы наполнить этот храм утварью, иконами. И если Богу будет угодно, то во второй половине 2018 года наши горожане смогут увидеть этот собор в его первозданной красоте. Вот такие наши планы. Но эти планы все, безусловно, конечно, ничтожны перед самим Богом. Если Бог благоволит к этому, то я думаю, что это все случится. Если же не будет к нам такой Божьей милости, то мы будем ждать того момента, когда найдем силы и возможности завершить строительство собора. Владыка, наверное, один из самых таких серьезных, ответственных событий для вас в этом году – это участие в заседаниях Священного Синода. Расскажите, пожалуйста, буквально вот в нескольких словах, чтобы нашим зрителям, слушателям было понятно, как формируется состав Синода и какова его роль в управлении Церковью. Священный Синод помогает Святейшему Патриарху в управлении Церковью. Он состоит из постоянных и временных членов. Вот в прошедшем году, то есть 2 последние сессии Синода, я был привлечен к его работе как временный член. Это, собственно говоря, обязанность всех архиереев. Рано или поздно их привлекают к участию в Синоде. Для меня, конечно, было немножко неожиданно, что я такой молодой. Сразу к этому был привлечен. Но, честно вам скажу, для меня это огромный просто опыт общения с маститыми иерархами нашей церкви, потому что постоянными членами являются такие удивительные люди, как митрополит Ювеналий Крутицкий и Коломенский, который больше времени моей жизни является архиереем Русской Православной Церкви, является очень опытным и мудрым руководителем своей областной московской епархии. И это, безусловно, конечно, блаженнейший митрополит Ануфрий, который является предстоятелем Украинской Православной Церкви.
молдавский митрополит и многие-многие другие, которые, собственно говоря, не напрямую делятся своим опытом, а из тех высказываний, и суждений, которые они имеют о судьбе церкви, о тех вопросах, которые принимаются на заседаниях Священного Синода, делают для меня очень большой и такой серьезный урок. И я, честно говоря, как-то немножко даже себя почувствовал совершенно на другом уровне, когда принял участие в работе Синода, который решает насущные и очень важные церковные вопросы, которые возникают в течение года. В течение года Синод заседает 5 раз. И, собственно говоря, на этих 5 заседаниях решаются и открытие новых кафедр, и переводы иерархов церкви, и канонизация святых, и установление новых чинопоследований, и многое-многое что другое, открытие новых монастырей. Поэтому эта работа, она действительно для меня стала таким импульсом в моей работе здесь, на месте, в епархии. И приближаясь к завершению нашей беседы, в нескольких сферах мы, в принципе, уже касались, но такой традиционный для января вопрос. Какие основные планы и задачи ставите на 2017 год себе, священнослужителям, епархии в целом? Задачи, они, наверное, остаются высокими и порою, которые не решаются за один год. Понятно, что хорошо, что мы строим храмы, хорошо, что мы открываем там духовное учебное заведение, еще что-то. Но самое главное, то, что является для нас, это польза, которую мы приносим народу, который ждет, жаждет нашей проповеди, и даже той части населения, которая об этом совершенно не задумывается. И мне бы хотелось, прежде всего, себе лично пожелать в этом году и всем своим соработникам и служителям на Пензенской земле, чтобы мы более активно работали в этом направлении, в направлении проповеди Христова Евангелия, и приносили действительно настоящую пользу всем тем, кто нас окружает. И пусть это будут какие-то такие высокие и очень громкие слова, но это, наверное, тот девиз, под которым мы должны прожить всю свою жизнь. Потому что сейчас время непростое. Непростое, потому что и народ разобщен, и у народа совершенно разные идеалы, и понятия о грехе и добродетели. И я думаю, что церковь с ее 2000-летней историей, уже как христианской, и, безусловно, конечно, огромной историей, как от сотворения мира, безусловно, может дать очень многое в разъяснении этих понятий и в соблюдении тех, наверное, правд и истин, к которым, в общем-то, христианин призван. Поэтому я думаю, что та высокая цель, которая перед нами стоит, она, с одной стороны, действительно недостижима и тяжела, но если мы искренне все будем трудиться на этом поле, то, безусловно, приобретем очень много и для себя, и для тех, кто вокруг нас. Спасибо большое за беседу, Владыка, и еще раз с праздником вас. Я тоже поздравляю всех вас, тех, кто готовил эту передачу, и, безусловно, конечно, телезрителей, которые сегодня нас смотрели. Поздравляю с этими великими рождественскими днями. Пусть радость этого праздника пребывает с вами, с вашими семьями, и, безусловно, конечно, чтобы сам родившийся Христос был для нас путеводителем в нашей нелегкой человеческой жизни.